В общем, слетел тросик обдува положения печки. Вот, поэтому легко оно крутится во все стороны. Для этого надо одеть нам тросик. Буду снимать как бы в обратном порядке, потому что я ее уже разобрал. Ну, самое сложное в этой процедуре — это снять обшивку магнитолы. Так, в общем, начнем. Да, тросик вот должен быть в таком положении. То есть один вот сюда налево пошел, один направо. Обычно, ну, выскакивает, один просто телепается. Вот, это я уже снял, чтобы ее одеть обратно или снять. Вот видите, тут такие усы. Вот, и в этой крутилочке вот эти пазы. Отверткой сюда надавливаете, и она, ну, выходит. Вот, сейчас мы ее одеваем обратно. В общем, сейчас я поставлю. Так, все, сюда я ее вставил, защелкнул. Вот она легко уже, ну, в смысле, как под тросом уже слышно крутится. И заслонки передвигаются. Ну, заводил, пробовал, все в порядке. Так, теперь обратно мы ее сюда вот так вставляем. Она здесь держится на 4 болтах. Семерка, короче, надо ключ семерка, либо головка. Вот. Открутили и как бы так потянули, и она высмокнулась. Здесь еще помимо болтов вот такие защелочки по бокам вот есть маленькие. Короче, вот она, где она тут, вот она защелочка. Ну еще где-то, ну не важно, легко она снимается, короче. Сейчас я ее обратно поставлю, прикручу, сделаем. Так, вставил, прикрутил эти 4 болта. Дальше мы, ну, как-то сюда во второе переведем. Одеваем вот эту вот штучку, не знаю, как сказать, наш бардачок, обшивку. Она держится вот тут вот в пазах вот снизу. Вот она. Ну и тут вот вставляется в эти штучки. Ну, она тоже, собственно, легко как одевается, так и отщелкивается. Тянете ее там по бокам, и она отстрельнет. Ну и, соответственно, вот эту вот кулису тоже вот сюда ее защелкнете. И все. Вот. Ну и дальше перейдем к обшивке панели магнитолы. Так, одели. Дальше переходим к самому интересному. Так. Одевать эту панель. Ну, одевать легче, а вот снимать была проблема. То есть, что нужно сделать? Она вот держится, если сбоку, вот здесь вот сверху. Вот оно, ее крепление. Потом вот ровно по вот этому изгибу. Вот по вот этому изгибу, если мы идем, вот мы видим крепление. Господи, как неудобно. Да, вот оно. Ну и по бокам. В общем, что нужно сделать? Давайте я ее, наверное, сейчас одену, а потом лучше покажу, как снимать. Вот. То есть хочу сказать, что вот тут вот сверху самое сложное, это оно вот тут как подпружинено. Вот пружинка такая. Самое сложное здесь снять. То есть нам надо снять вот эту боковушку. Вот такая она. Сейчас это левая, правая. Где она тут найду такую боковушку? Вот она вот на таких тоже длинных усах. Она достаточно легко снимается. Вот вы ее просто тянете. Отлично, я ее уже поломал, когда здесь лазил. Вот видите. Вот, ладно. Думаю, так будет держаться. Короче, тянете ее вот так вот 2 пальцами на себя, подрываете из двух сторон, и у вас вот тут сбоку появится отверстие. Я вам его покажу дальше, что нужно делать. Так, ну одевать гораздо проще, естественно. Просто вот одеваете вот тут вот эти пазы по бокам. Это здесь, вот здесь на линии изгиба паз. Ну а верхний просто вот видите ус направляете вот в ту, вот в это вот отверстие, что ли. Вот. Собственно, вот оно уже защелкается. О, хлоп. Так, щось там полетело, блин. Так, здесь защелкалось. Так, а вот, собственно, вот это вот отверстие, про которое я говорил, которое вам надо заглушки снять. Вот отверстие. Для этого
вот этот идеальный инструмент. Где он тут у меня идеальный, этот инструмент? Короче, это дверная ручка меблевая. Она вот пластмассовая. То есть вы ее вот сюда вот так вот вставляете. Вот. Ну, либо другое, что-то хотите. Ну, и просто так тупо тянете на себя. Оно тут вот отщелкивается. Потом вставляете вот такие вот какие-нибудь карточки пластиковые. Вот. Ну, пластиковые обычные карточки пробовал, как-то что-то не понравилось, а это жесткий такой пластик. Вот, я его так вставил, отщелкивал. Вот. Ну и, собственно, вот самое тяжело. Ну, тут, когда вы ее так, ее как бы приподнимете, вот отсюда выщелкнуть. Вам ее надо как-то тоже сюда подеть и, как сказать, как бы так на себя так выдернуть. Вот. Это самая тяжелая часть, это снять эту облицовочку. Но получилось. Потому что если вы тут что-то будете сейчас вставлять, как в видео я смотрел, вставлять сюда отвертку, пластик очень мягкий. То есть это все у вас по это будет все в заусеницах. Один сюда вставлял, вытягивал. То есть это все неправильно. Ну и вставляем теперь обратно эти заглушки. Вот. Вот, класс. Встала. Вот это вот я надломал. К сожалению, когда здесь облокотился на нее, но никуда она не денется, тоже будет держаться. Ну и все, видите, ни пазов, ничего не видно. Вот, все.